Только что куры сбежали, пришлось их приманивать. В общем, я тут неправильно закрыл сетку. Надо было вот так закрывать. А я закрыл вот так. За деревяшку. Они оттолкнули ее. И все вместе выбежали. Пришлось идти к самым дальним, ставить возле них кормушку с сухим кормом. Теперь они чихают. Начхательство. А потом постепенно каждые 5 метров переставлять, а тех, кто остался, подгонять, потому что там сухой корм, он сыпется, и они начинают выклевывать. Пришлось подгонять дальше. Как куры чихают или чихают. Начхательство. Давно не ели сухого корма. Слишком вкусно. Литра полтора насыпал. Так, чтобы хватило заманить. Но получилось. Думал, что сразу все побегут. Не, надо было к самым дальним сначала отнести. А потом их постепенно подгонять. Хорошо, что они не только что пообедали. Сопли у кого-то висят. Сопли в сухом корме. Может так назвать? Видео. Теплые деньки начинаются. И радостные. Арсений Селезнев зверобой. В общем, куры ходят он по головам и по весям. Получили дополнительное развлечение, сухое питание. И теперь им всем начхать. Подписывайтесь на канал, смотрите обновления.